ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. З вами. І з Духом Твоїм. Святую Мшу ахерую за Олену и Романа в 19-ю годовину суженства, просячи греха Божьей благословений и потребных ласков здоровья для их семьи. Сегодня Костел, вспоминая святых великих апостолов Петра и Павла, Костел показывает, что як разные люди, они все имкнутся до одного, до святости. Этими разными людьми Иисус Христос скористался, как праз одних збудовать костел, а праз других обвещать Божие Слово. Мы сегодня так само приходим сюда, как послушать это Божие Слово и скористать того, что дает костел. Костел через сакраментов. Перепросим за наши грехи, как мы могли годно сложить эту наисвятейшую ахвяру. Spowiadajmy Bogu Всемогутному. И вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занятанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, у всех анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, и отпустивший нам грехи доведи нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, А на землі супокой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Теля великой хвалы Твоей. Пане Боже, благодару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане, Сыне одинородный, Иису Христе, Пане Боже, Аарон Божий, Сыне Отца, який береш на собі грехи і світу. Змилуйся над нами, який береш на собі грехи і світу. Прийми молитвы наши, який сядеш праворучайця, змилуйся над нами. Бо тобі ти святий, тобі ти наш Пан, тобі ти найвисвятіший, Єсу Христе, з Духом Святим ухвали, Бога Отця. Амінь.
святою радостью во врачистость апостолов Петра и Павла. Да поможет Твоему костелу верно заховывать науку святых мужов. Об яких ён отримал дар веры, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живи и владарить в едности Духа Святого, Бог празуще веки вечные. Читание книги Деяний апостолов. В те дни король Ирод пошел переследовать некоторых людей из костела, забил Якуба, брата Яна, мячом. А коли убачил, что это сподобалось иудеям, схопил так само и Петра, аби рік не просмаковував, и, затримавши его, посадил в темницу и загадал четверкам жовнірів вартовать его, паючи наверх после Пасхи выдать его в народ. Так Петра вартовали в темнице, а костел рупливо моливший за его добро. У ту ночь, когда Ирод хотел выдать его, то и спал помеж двумя жовнірами, скованы подвойными ланцугами, и раховники коля брамы вартовали темницу. И осенью Пана з'явився перед ним, и светло зазяло в темнице. Штурханувши Петра в бок, разбудил его и сказал: «Встань, купчей!» Да ланцуги опали с рук его. И сказал ему ангел: «Подпирожись и завяжи свои сандали». И зробил так. После каже ему: «Одень плащ свой и иди за мной». Коли вышел, пошел следом за дьявола. Минувши первую и другую варту, и они подошли до железной брамы, что вела в город, якая сама чинилась перед ними. Вийшовши, вони пройшли одну вулицю, і раптом ангел покинув його. Тоді Петр, опам'ятавши, сказав: «Тепер справді ведаю, що Пан послав ангела свого і урятував мене від руки Ірода і від всього, що чекав народ юдейський». Это Слово Божие. Дякуємо Пану. От усіх погрозаў Пан вызваліў мяне. От усіх погрозаў Пан вызваліў мяне. Благословлять буду Пана во все часы, хвала Его заўсёды на моих устнах. Паном будет ганариться душа моя, няхай чують гэта покорнее и няхай веселятся. От усіх погрозаў Пан вызваліў мяне. Возвеличивай Пана со мной, будем возвышать имя Его разом. Я шукав Пана, и Он почув мяне, и от усіх погрозаў вызваліў мяне. От усіх погрозаў Пан вызваліў мяне. Гляньте на Его и просветлитеся, и твари ваши не спознают зорому. Вось нещасний покликав, и Пан Его выслухав, и урятував Его от усіх ягоних бедах. От усіх погрозаў Пан вызваліў мяне. Анёл Пана берег тих, кто Его боится, и вызволяє их. Покаштуйте у вас, які добрий єсть Пан,
Читание другого посланничества апостола Павла для Тимофея. Умилованы, я уже проливаю себя как рано, и настал час моего отдыходу. У доброй боротьбе я змагався, бег скончив, віру заховав. Нарешті рихтується мені явно справедливості, яке дасть мені Пан, справедливий суддя, у день той. И не только мне, але усім, хто полюбив его об'явлення. Пан заявився мені і наставляв мене, как раз мені здійснилося проповідування, і как почули усі язичники, и как поспех я и длинной пащи. Уратує мене Пан от кожної легкої справи і заховає мене для своего небесного володарства. Ему слава на веки веков. Аминь. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Ти скала, і на этой скалі я побудую костел мой, і брами пекельні не перемогуть його. Аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Macieja. Хвала Тебе. У тыя дні прыйшоў Езус у межы Цезарэі Філіпавай і пытаўся ў вучняў сваіх, кажучы: «Кім людзі лічаць Сына Чалавечага?» Яны ж сказалі: «Адны Янам Хрысціцелем, другія ж Ільёю, а іншыя Єреміяй ці адным з прарокаў». Ён кажа ім: «А вы кім лічыце мяне?» Сымон Пётр адказаў: «Ты Христос, Сын Бога Живого». Тады Езус сказаў яму ў адказ: «Шчаслівы ты, Сымоне, сын Йонов, бо не цела і кроў адкрылі табе гэта, але Айцец мой, які ў небёсах. І я кажу табе, што ты Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пекельныя не перамогуць яго, і дам табе ключ валадарства небеснага, і што звяжаш на зямлі, тое будзе звязана ў небе, а што развяжаш на зямлі, тое будзе развязана ў небе». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Так як сказав на початку Святої Мши, так великих святих апостолів Петра і Павла ми сьогодні успоминаємо. Може на початок некалькі слов про Павла. Павел, ведаем, был человеком вельми молодым, шавом. В Святом Писании читаем, что приехал до арцикаплана молодости своей, говорит: «Дайте мне письмо, как я мог вартовать вызнавцев этой ніби секти християн Иисуса Христа». Ну и арцикапланы выставили такое письмо, и Шавел рипнувся по дорожку. Хтось скаже: як то той, хто мордує людей, християн, визнавців Ісуса Христа, навертається або тому об'являється Ісус Христос? Собі сьогодні так само стало таке питання і знайшов відказ, що для Бога найважніше то, що Ісус Христос каже у Івангелії: «Як чоловік був або гарячий, або холодний, а як він посередині, літній такий, ані туди, ані сюди, трохи там, трохи тут, то Бог не ведает, как этот человек навернется». Першая, другая. Чего, наверное, объявляется Иисус Христос Павлу? Бо Павел не сидит вместе. Он хочет что-то робить. И он ризикует, поднимая якусь речь, которую може альбо виставить його, альбо удастся. Ми так само, як ми не вернулися в наше житті, нам так само в нашому житті треба заризикувати. А тяжко це зробити. Кто-нибудь бы сказал, альбо сказал я: «Створим такую суполку в параді». Пам'ятаю, як я був у Польщі, збирав дітей, створав одного оазу дітей Божих. І на першу зустрічу прийшов
твоих детей. Твоих детей. И так было через несколько месяцев. Видите, за что? Я не поддался. То есть сказал, что ты так избираешь? А через несколько месяцев отбылся отцу. Что эти дети начали говорить, там классно, там можно плести, там файные речи, можно познать Бога, мы робим такие речи цікавые. Для этих детей после 2 годов, когда я уезжал, их уже было 18 штук. 18. Это не моя заслуга, а заслуга Божья. И заслуга того, что я поддался, как заризиковать. Что с ним поставить? Поставить несколько годин своего життя на карту и сказать, альбо выиграю, альбо проиграю. И не боялся, что кто-то меня высмеет с этого повода. Святый Павел такое самое ризик поднял. А не поднял, конечно, ризик, как продавать христиан. Иисус Христос говорит, лепей я с тебе зроблю верующего человека, чем с когось, хто говорить, а може я буду тут, а може трохи там, а може так. Як в нашому житті. Чи ми сюди приходимо в костюм, як справді не вернуть наше життя, а може, пані Боже, трошки в этом месте мы хотим как-то направим, как наше здоровье было нормально, в эту сферу нашего життя не трогай, и на ней не добре. Это не то, что мы там трохи есть, не сами свои, не сами такими, якими есть, а трохи там когось обманем, трохи когось ошукаем, здесь что-то украдем и так далее, и так далее. Это оставить нам подобается, это нам неплохо идти, не дрянно. Мы на этом еще трошки, как все выходим на людей. И вообще нас боятся. Видите? У Святом Писании прочитаем. Шавал, czyli Святый Павел, дышал гневом. Гневом дышал. Чему он дышал гневом? Как? Я думаю, что он трохи боялся. Он был человеком молодым. И шмат чего боялся. Представьте себе, когда мы чогось боимся, так як мы все показываем, нас так само боялись. Чогось мы боимся, как нас боялись и шановали, то нам так само треба зависеть, как нас боялись. Святого Пробачця Шавла боялись. Боялись, потому что ему отдавал христиан. И он шукал чогось у житті, и не думал, які це способності. І він був переконаний, то, що вартує християнам, це робить вельми добре для Пана Бога. Вельми добре. Ми так само вельми часто в нашому житті шматом чим переконані, що ми робимо, видається нам, що добре, а хтось приходить і скаже нам, що древно. Шавлу об'явився Ісус Христос. І докладно прочитаємо. І альсніло його світло. Як то може? Видається, що світло появилося, все вельми добровачно. А тут світло появилося, і Шавл що зробив? Ослеп, нічого не бачив. Чому? Бо то, що чим він був переконаний в своєму житті, що він робить добре. Ісус Христос йому казав, що дрянно. Він не ведає поступати в своєму житті. Не зрозумів этого. Такое самое альснение отримав Святий Петр. Ведаете, в каком моменте, когда пришли Иисуса Христа, как поймать, Святый Петр, вот настала година, настал час, вынул меч. Вельми отважный человек, вельми отважный человек. Целая когорта жовнежів зброєю, з мечами, а он один. Все повтікали, він вийняв меч і почав боротися за Ісуса Христа. Ось прийшло володарство, про яке Ісус Христос говорив. А Ісус Христос говорить, а не Святий Петр. Сховай свой меч. Бо хто мечом воює, то від меча гибне. І Святий Петр не ведав, що твориться. І поэтому, коли он буде у когорті, коли буде отбиватися суд над Ісусом Христом, скажуть на Петра, і ти один з учнів. А Ісус Христос скаже, я не знаю його. Не знаю. 3 роки ходив за Ісусом Христом, слухав науку. І не так розумів. Не так розумів. Він сказав, я не знаю його. Не знаю Ісуса Христа. Мы так само можем приходить в костел, молиться о чести, а в нашем житті буде все в другому напрямку. Хтось вийде з костела, і шмат хто приходить і говорить, я не знаю Христа, не знаю, як за своє життя взяться, що Бог от мене хоче, чим усіх є на землі. Святий Петр те саме пережив, докладно те саме. Але вертаємося до Павла. Святий Павел, который был переконаний у тим, що робить добре, а слід. Що з ним робить? Ядуть його за руки. А след говорить, объявился ему Иисус Христос, я ему сказал, куда моя пойти. И пришли за святым Павлом, за Павлом дальше проводили глазки святым, взяли его за руки и повели. Что означает взять за руки? Это значит, руки нам потребно лишь бороться.
Руки нам потрібні, як їсти, руки нам потрібні, як виконувати якусь працю. Руки нам потрібні, як інвалідами якісь. А святий Павло отдал руки, говорит, ведите меня за руки. Не как взял, то есть его и палку, право, лево, а вести за руки это быть тоже человеком покорным. Появилась у святого Павла покора. С того, что он разумел, что он выполнил не то, что выдавалось ему, что он является Богом свету. Он борется за Бога, и он является Богом. А то, оказывается, не треба свои руки отдать у руки Божьей Иисуса Христа. И привели для апостола Якуба, який його що, відомо, молиться над ним і оздоровляє. І що твориться, відбувається з святим Павлом, коли отримує оздоровлення? Що відбувається з святим Павлом про ці 3 дні, коли він нічого не може? Видите, що робить? Молиться. А подумайте, чоловік молиться, який? Той, хто зовсім не був виставцем Ісуса Христа, хто боровся з Ісусом Христом. Через які способи він молиться? Молитва была ему объявлена. Дать нам Иисусом Христом. Бог життя – это молитва. Він молився тим, верифікував своє життя. Що зробив добре, а що зробив дрянне. І це була його молитва. Молитва, вельми добра молитва. Можна сказати, тридневые реколлекции такие. А не тяжкие реколлекции, вы никуда их не проходили. Для меня святая было бы легко поехать на 6 дней на реколлекции, закрыться, быть в тишине и отбывать реколлекции, которые такие сохранные бывают, святарские. А для человека, который николи завжди вел якусь активне життя, шмат говорив, везде був знаний, всем уклонялись, пойти закрыться и выкинуть телефон, без телефона просидеть 6 дней, даже не молиться, это уже что-то, это уже что-то в между свете. А Павел, утек от всех этих проблем. Петр человек, который так само вырос Иисуса Христа, мы проходим недолго видим. Петр это человек, который так само нашел покору, утек от своих выходов. Видите, какой способ? Когда Иисус Христос уже по смертным повстанию объявился над берегом моря, святый Петр доведался, что это Иисус Христос, ему Ян сказал, кинулся в море и поплыл. Когда приплыл, подошел до Иисуса Христа, и он ищет питанием. А Иисус Христос говорит, Петр, пойди принеси мне одну рыбу, и будет только что словили. А святый Петр не хотел 1000 питаний задать. И зрозумел святый Петр, что его питание это не потребно теперь Иисусу Христу. Не потребно. А отказ тих 3 питань, які Ісус Христос задає. Петр, чи кохаєш мене більше, ніж вони? А Петр этого не розуміє. І говорить, пане, ти ведаєш, що я тебе кохаю, бо ти ведаєш, що я тебе зрадив. И вам Иисус сходит на ступеньку ниже. Петр уже не говорит, чи кохаєш ти мене більше, ніж вони, а Петр, чи кохаєш ти мене більше? Святий Петр говорить, не кохаю тебя больше. Бо не отказывая, говорит, пане, ты ведаешь, что я тебя кохаю, какая моя любовь. И пан Иисус задает 3 раз питание. Петр, ты кохаешь меня, зачем? И Петр сам себе не ведает, говорит, пане, ты ведаешь, что я тебя кохаю? Ты ведаешь? Чи мы отказываем на это питание? Чи мы ведаем, как мы кохаем Бога? Бо Петр доведался, как кохает Бога. И в який способ має такую взаимную реляцию. И может не из-за того, что он пережил шмат разных проблем есть в житті, але его любовь была такая, какая людская. Это показывает, что 2 святых сюда не святкуют, разных святых. Жили Петр был апостолом, который ходил с Иисусом Христом раз 3 года, Павел есть апостолом, который с Иисусом Христом не ходил. Наверное, усил тогда, когда Иисус Христос повстал, когда Иисус Христос объявился. Это единое объявление Иисуса Христа, которое записано в Письме Святом после у небоузянца. То есть после у небоушествия Иисуса Христа попасть. Это единое. И оно записано. И этого хватило. Кто из тебя скажет, как пан Иисус объявился, ему бы так само поверили бы? Думаю, что нет. Бо вера не берется с того, что мы бачим, а вера берется з серця нашого. І з этого серця, з этой любові, святий Павел і Петр отдали життя, мученицьке життя для віри. Я сказав на початку святої мши, Петр,
заставаў касцёл, святы Павел вельмі мудра вытлумачыў святое пісанне, быў апостолам наукі, навучаў касцёл і тлумачыў. Напісаў 13 апостольскіх пасланий, якія запісаныя ў каноне святого пісання. І мы сёння з іх карыстаем. Не на гэта напісаў, каб показаць, які мудры, але напісаў потому, каб памагчы людзям нам дайсці да сапраўднай веры, якую мы цяпер разам усе прызнаем веру в адзінага Бога, Айца ўсямагутнага. Славіться на неба і землі, усяко бачного і небачного, і родзинного Пана Ісуса Христа, Сина Божого одинокого, Зайца Божого, перед веками, Бога от Бога, святого от святого, Бога соправдного от Бога соправдного, нароженного, а не спорного, одиносудного Отцу, ради Бога все осталось, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, сошел с неба и утеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрыжевали Отца за нас, при Понтии Пилате, был замучен и похован, и на третий день воскрес, а он Писанием, и взошел на небо, сядет праворучайца, и снова придет в рай, судить живых и померших, и яко володарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, яки Зайца и Сына походит, якому разом Зайцу и Сыном належит поклонение и хвала, яки промовлял нас пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, признаю один и крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения помилуй и життя вечного в лучшем свете. Аминь. З радостью святкуючи урочистість святих апостолів Петра і Павла, вознесем на Бога наші просьби в інтенціях Костьола і світу. Молимся за всех христиан, как никакие земные выгоды не смогли их отвести от веры. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за святого Отца, как он непохитно боронил веру и запаливал в людских сердцах любовь до Христа. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за біскупів і святеров, как они за данностью апостолов попрошали свету Христовое избавление. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за миссионеров, как заступництво святых апостолов умацовывало их у проповедования Божьего Слова. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за всех вызнавцев Христа, как возрастающего любови до Бога, и они мкнулись до полной едности в правде. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут присутных, как мы своим житьем подтверждали веру, якую вызнаем устами. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за Олену и Романа в 19-ю годовину суженства, просячи для них о Божьем благословении и потребных ласках, здоровья, а так само опеки Матери Наисвятейшей для семьи. Тебя просим. Выслухай нас, Пане. Боже, прими наши молитвы и ученика прав заступництва святых Петра и Павла, Твой Костел возрастал у правдивой веры в нас Христа, Пана нашего. Аминь. Тебе дякую, Пане мой, що моє життя і терпіння Твоє назавжди. Тебе моє серце пам'яті, ти любов моя, Азія. Тебе
ахвяру, прийняв Бога і Діти всемогутне. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Просим Ciebie, Panie, niechaj zastępstwo świętych apostołów, suproważają nasze dary, jakie by Tobie przynosi, i da pomoże nam pobożno udzielniczać uwedania chwiali, raz Chrysta Pana naszego. Amen. Amen z Wami. I z duchem Twoim. Golu sercymi. Unosimy na Pana. A dziękuję Panu Bogu naszemu. Ona i sprawiedliwa. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і славенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Święty Ojcze Всемогутny Wieczny Boże, Ty dozwalasz nam z radością oddawać paszanu świętym apostołom Piotru i Pawłu. Piotr pierwszy wyznał wierę u Chrysta, synów Izraela, jakie nawierнули się, zaснававши pierwszy kościół. Paweł otrzymał łasku jasnego rozumienia prawdy wiery i stał nastawnikiem pogańskich narodów. Яны, хоть и розным чином собрали в одну семью вызнавцов Христа, излученные в небесной хвале, разом приймають пошану на землі. Тому з аньолами і з усіми святими ми прославляємо Тебе разом з ними, ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, полные хвалы Твоей, осанна вышиня, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана, осанна вышиня. Сапраўды Божа, Ты святы, крыліца усялякай святасці, того просім Цябе. Освяти гэтыя дары простою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням карткі. Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано. Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podzięku składając, podał swoim uczniom każdy. Bierzcie i picie z jego wsie, bo гэта jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapawietu, jaka ja za was i za mnogich będzie pralita, dzielę odpuszczenie grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć. Это великая tajemnica wiery. Обещает смерть свою, Пане Иисус, признаем Твое воскресение и чараем Твое Христе в хвале. Wspominając śmierć i z mертwych powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękując, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna molim Ciebie, aby wszystkich nas, przymających ciała i krew Chrysta, Duch Święty zabrał w jedno. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twój rozsiejny po всем świecie, udoskonalał w любові razem z Papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Tadeuszem i wszystkim duchowieństwem.
Pamiętaj tak samo prabratowi siostr naszych, jaki apostolił nadziei na uwaskraszenie i prosi, kto u Twojej łasce wyszł z tego światu i dozwolił zobaczyć światło oblicza Twojego. Prosimy Ciebie, zmiłuj się nad усіми nami, jak my zasłużyli udział u życiu wiecznym, u jedności z Najświętejszej Bogorodzicą Pannej Maryjej, ze świętym Józefem, jej obradnikiem, ze świętymi apostolami, świętym archaniołem Michałem, aniołami, świętym Piotrem i Pawłem i всеми świętymi, jakie z wieku podawali się Tobie, jak z nimi i my chwalili i prosławiali Ciebie przez Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Raz Chrysta z Chrystowie ukryliście, Tobie Boża Ojcze ma buty, u jedności Ducha Świętego, usia Wasza i chwała, razu się jaki wieczny ja. Молимся до Отца Небесного, jak nas nauczył Jezus Chrystus, Ojcze nasz, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, пусть воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодзенного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, а избавь нас от зла. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всего zła. Daj łaskawa spokoju dni naszyja, da pomaży nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowani od wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje władarstwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, spokój покидаю Wam, spokój mój daję Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy, zgodnie z Twojej wolą, a daryć Jego spokojem i jednością, jaki żyjesz i władarisz na wieki wieczne ja. Spokój Pana, niechaj zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак спокою. Baranku Boży, jaki dałeś na sobie krwi świętą, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki dałeś na sobie krwi świętą, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki dałeś na sobie krwi świętą, a daruj nas upakoje. Bądź baranek Boży, bądź той, kto bierze na siebie grzechy świata. Błogosławiony, poklиканный na wieczeru Jehowy. Panie, ja nie warty, jak Ty weszł do mnie, ale skaże krótkie słowa i będzie ozdrowiona dusza moja.
хвалить душою Тебе, о Господи мой, о Господи мой. Дай духа любови, увойди в житье мое. Дай духа любови, увойди в житье мое. И буду я шукать всем сердцем Тебе, и буду я шукать всем розумом Тебе, и буду я шукать душою Тебе, о Господи мой, о Господи мой. Дай духа любови, увойди в житье мое. Дай духа любови, увойди в житье мое. И буду я любить всем сердцем Тебе, и буду я хвалить всем розумом Тебе, и буду я любить душою Тебе, о Господи мой, о Господи мой. Доклонися до моих очей и убачу, доклонися моих устов и промолвлю прославление, доклонися моего сердца и очисти. Хай Твой Дух Святый наполняет меня. Доклонися до моих очей и убачу, доклонися моих устов и промолвлю прославление, доклонися моего сердца и очисти. Хай Твой Дух Святый наполняет меня. Молимся. Dobry Boże, umacowany najswiętniejszym sakramentem pokorna Ciebie prosimy. Uczyni, aby jak pierwsze chrześcijanie za wsiody udzielniczani uchwałani chleba i zachowujący wierność nauce apostołów jednym sercem, jedną i duszą, raz Chrysta Pana naszego. Помолимся про заступництво Матери Найсвятейшей, отдадим Алену и Романа с нагоды 19-й годовины суженства, просячи их о Божьем благословении и потребных ласках здоровья. Твое набору не отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погожай молитве нашу, и от всякой злой приходит, выбавляй нас от шуты. Панна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, Утешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас обучай, Сыну
своему нас отдавай. Święta Halloween Maria. Держи нас узнаванием, пусть нам обороны, судорог спокусы и паска злого духа. Покорно просим, някая возьмишь славу, а ты, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь бегло шатана и ищи злых духов, какие нас будут душными спасися нам. Ona Najświętsza, Божия, яви нас небесный брат, тревожась ночи нас ворожия, успаши нас, дай силу нам, один Тройцы, Бог святый, дай хвала всеяки, дай закончится наш земли, ума слава любви. Amen. Panie Jezu Chryste, ukryty w Najświętejszym Sakramencie, приходим просить Тебя в наших интенциях, и носим глубине своего сердца. Хочем молиться о многих святых покликаниях, до службы святарской и законной. Так само хочем просить Тебя за всех людей, кому мы свою молитву обещали, кто потребует, за добродеев и охвяродавцев нашей парафии, budownictwa sanktuaria Bożej Miłosierności, potrzebnych łaskach i zdrowia, a tak samo za nas samych, a mocnej wiery dla nas. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison, Chryste ratuj nas, Chryste wysłuchaj nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boża, Synia Kubicen światło Boża, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boża, świata jak Ojca Matki Boża, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Syna Ojca Sprawiedliwego, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Polonie Dziewy Matki Ducha Świętym składaje, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, za Słowem Bożym nad świat nadaje, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, ja zmierzchna i wielczy, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, święty ja Boga, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Świętego Najwyższego, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, do niebożej prawa nieba, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, a do niczego nieszczęśliwości, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, sprawiedliwości i duchowi skarbnica, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, darowni duchowi pokoje, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, ucisk załatwienia gwiazdowna, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, uciekaj chwały najdostojniejszej,
umniejszanie, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, Marii zjednanie Ci serca, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, ujawił Cię skarby mądrości i miłości, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, ujawił się pełna prawostwa, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, upadawanie Ojca Niebieskiego, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, spełna Ty jako Cię odrywali, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, radość wiecznych wyżynia, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, cierpliwe wielka miłosierności, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, szczodre dla Ci, kto dla Ciebie zjadająca, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, kryjnica życia i świadomości, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, umiłosiernie za graki nasze, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, napełniona jest zjawami, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, złoczyństwa i nasze i zrzucanie, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, osłupiane aż do śmierci, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, dzisiaj witaje, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, kryjnica wszelaka sudziaszenia, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, życio i łaska wszelkie nasze, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, sławowa jak daje nasza, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, żywa jak wiara za graki nasze, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, zbawienie tych, kto dla Ciebie składająca, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, nadzieję tych, kto pragnie pobierane, zmiłuj się nad nami. Serca Jezusa, radość uczciw świętych, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki wielesz na sobie, prawdy i światło, daruj nam Panie. Baranku Boży, jaki wielesz na sobie, prawdy i światło, wysłuchaj nas Panie. Baranku Boży, jaki wielesz na sobie, prawdy i światło, zmiłuj się nad nami. Jezu, cichy i pokorny serca, Uczyni serce nasze, jak dla Twojego podobny. modlić się, puśćcie łagodny wieczny Boże, ględ na serca najmilejszego Syna swojego, na chwalu i odmiaru, jaką i On Tobie składaje za nas grzesznych.
Zmiłuj się nad tymi, kto prosi Twojej miłosierności i daruj im imię Syna swojego Jezusa Chrysta, jaki z Tobą żyje i władać na wieki wieczne. Amen. Przyświecenie rodu ludzkiego Najświętejszemu Sercu Jezusa. O Jezu Najmilejszy, Odkupiciel rodu ludzkiego, глянь na tych, kto покорно схиляется до подножия Twojego ołtarza. Твоя власність і тобі належить скучно. Сегодня każdy z nas szczerze oddaje Najświętejszemu Sercu Twojemu, jak jeszcze боль zjednаться z Tobą. Многие Jezusie nie wiedają Ciebie, многие odвернулись od Ciebie, pogardzając zapowiedziami Twoimi. Zmiłuj się nad одними i drugimi, o Jezu najłaskawiejszy, i przytulił się do świętego serca swojego. Благодарен будь нам, o Jezu, nie tylko wiernikom, jakie nigdy nie odstąpili się od Ciebie, ale i synam marnotrawnym, jakie Ciebie pokinuli. Будь благодарен для tych, kto pomyłkowo czy pracnie złoto odluczył się od Ciebie, приведи их до представнику правого единства веры, как худко настала одна учарня и один пастырь. Одари костел Твой беспечною свободою, дай всем народам супокой и згоду. Учини, как на всей земле от краю до краю один узносился голос, хвала Божьему сердцу, раз якое пришло для нас спасение, Ему хвала и вашана на веки. Аминь. Святый Боже, святый мощный, святый святый, zmiłuйся над нами. Святый Боже, святый мощный, святый святый, zmiłuйся над нами. Святый Боже, святый мощный, святый святый, zmiłuйся над нами. От пожару, холоду войны и заразы, борони нас, Боже, отвратой и не спадя смерти, стережи нас, Боже. Мы грешные, Тебе, Бога, просим, выслухай нас, Боже. Таемницу сакрамента, Господи наши все, тратить во здоровье права, Божьего вызнаем, что нам разум не помочи, свято веры принятие, Богу вечному Тройцы, прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что на них походит, Отцу вечного святла. Аминь. Молимся. Boże, Ty w Najświętejszym sakramencie pokinął nam swojej muki. Prosimy Ciebie, da pomoże nam tak uszanować świętые tajemnicy Twojego ciała i krwi, jak my zawsze odczuwali zemlę Twojego odkupienia i jaki żywiesz i baladary z Bogiem Ojcem u jedności Ducha Świętego, Bóg pracu się wieki wieczny. Amen.
Ой, буду писать на табличке. А что,